небольшая change в программе, поэтому, чтобы паузы не было, лучше, чтобы ее не было. Вот. Мы не представили, у нас есть еще одна новая пара. Арсений уже ушел? Не Арсений, Арсений да. ушел. Но зато Маша есть. Маша mm -hmm. Вот у нас новая пара Арсений и Машенька. Они сегодня ничего не танцевали, потому что они очень стесняются. Они mm -hmm. вообще только-только встали в пару. Но мы их поприветствуем. Так про них э... Нет, я сейчас про них скажу а потом они будут танцевать. семен выходи семен и Веренька, вот можете сделать поклон вам поклон Так что удачи вам. Я сегодня представила, у нас есть новая девочка, которая приходила пробоваться с Арсением и осталась здесь. Она не участвовала в сольном номере, но участвовала во всех групповых. Мы ее очень любим. Это Сонечка. у нас опять станет на одного больше. Это из миру уже представили, она круто станцевала. И еще один наш ребенок, которого все знают практически, кроме новых родителей, которая приехала к нам на праздник из Англии, и ее подружка даже две, где-то А, она Эмили не Дети, которые встречаются теперь в Англии, живут там же, но все такие же любимые и красивые. Это Катя и Дима. Катя в синем с Димой танцует, а Никуша с Майклом, он в ментоловом платье платит, он без стандартистки, нас покинули. Ну ничего. Нашел музыку? Отлично. Хочу сказать <laughs> по поводу, вот у нас было самое известное в мире трио. Нигде нету трио, у нас в клубе было. Мы же должны чем-то выделять, помимо красоты, ума и всего остального. Вот у нас было чудо-трио. Это был Дима с двумя партнерами, с двумя сестрами. Дима, ты где? где Дима? <laughs> Я бы даже сказала, квартет. Да, <laughs> мама. <laughs> <laughs> Да? Вот, так они ездили на турниры и годовали. Вообще они ездили в Вот. С Леронькой он танцевал латину официально. Официально. А с Катюшей стандарт. Тоже официально. Да, сегодня Кате сделали сюрприз. Так вот, она так проходила незаметно для окружающих, помимо турнира в асане, потому что перед турниром в проходит такой замечательный тренинг-кэмп, сборы, и так получалось, что у Димы подряд было несколько уроков Стандартный и он только рубашку менял и партнер. И все так смотрели, смотрели педагоги, а потом кроме подхода, у него это так надо? так вот так что вот я вам рассказала интересная история которая жила в нашем группе, может еще будет жить никто не знает но в общем вот так вот было а сейчас я хочу представить номер васе и даны у нас У нее еще недавно было день рождения, поэтому... И наш убийственный номер Чещеча. Почему убийственный? Потому что мы этот танец добили единственный от начала до конца круто, И Вася заболел после этого, и на турнир не вышел, Поэтому мы посмотрим, как это сейчас, спустя две недели. Вася.